Пацаны, привет! Вот смотрите, каким извращенством иногда приходится заниматься. Это Kia Cerato. У них линза, вот такая целая конструкция. Сама линза и цепляется за регулировочные болты. В общем, искали, рамок нет, поэтому пришлось своять вот такую штуку. Здесь я все выпилил, тут была шторка. Немного подкрасил, чтобы в цвет линзодержателя было. Прикрутил тут пару штук. И все, теперь сюда будем линзу вставлять. Когда нет рамок, это еще не конец, мы еще поборемся.